театре имени Карима Тинчурина премьера. На репетиции побывала Эльмира Шигапова и готова открыть завесу тайны о новом спектакле и нам. Как мотылек на пламя. Романтический спектакль о женской душе и о том, как сладка и горька та поздняя любовь. Тинчуринский театр поставил инсценировку одноименного произведения популярной татарской писательницы Набиры Гимадзиновой. Работа над спектаклем была начата еще в прошлом году режиссером Зуфаром Харисовым. Мотылек бросается на пламя. Это очень интересно. Любовь, конечно, каждый понимает по-своему, толкует по-своему. Многие поэты, писатели хотели объяснить, а в данный момент мне очень хотелось осуществить давнюю мечту, нашу покойную Теслима Ханум. Я и автора Набиру Гимадзинову очень уважаю, потому что он очень интересно, глубоко анализируя, изображает характеры, жизнь, дума своих героев. И вот давнишняя мечта, которой она сама не смогла, Теслима Халяф не смогла осуществить на сцене. И вот я решил воспользоваться моментом и осуществить. Дали такую возможность делать постановку. Я решился с великим удовольствием. И вот зрители, наверное, сегодня узнают, о чем спектакль. О любви, о верности. В спектакле задействовано более 2 десятков актеров. Главная героиня Монавара, дочка кулака, влюбляется в лесника Сафара. Желая спасти его от пули, она приходит к нему домой, чтобы предупредить. В ответ он соблазняет ее, лишь потом женится. Уходя на фронт, жене наказывает стеречь лес. Роль очень большая, обширная. Конечно же, я волнуюсь. Мои педагоги, хотя и Теслима Халяфной уже 2 года нет живых, это ее детище. Она оставила как наследие для меня эту роль. Я с большим волнением, с большой ответственностью играю, создаю этот образ. Она со мной всегда рядом. Я с ней разговариваю. Она мне снится. Односельчане Монавары даже не приближаются к лесу, боясь, что вернется безжалостный Сафар. Однажды в скучной жизни Монавары, которая прожила все 4 года, одна, в ожидании мужа, происходит неожиданная перемена. Она встречает любовь. В ее сердце бушует буря. Она оказывается между 2 огней. Сложность моего образа, моей роли, наверное, заключается в том, что вообще чуть-чуть раскрою тайну. Мой персонаж – это музыкант, который учился в консерватории, но по сложившимся обстоятельствам, из-за того, что началась война, он вынужден был бежать и прятаться, сбегать от этой людской проблемы. И он больше болен своими идеями, своим талантом, своей неповторимостью, своим нарциссизмом, который возникает в этом персонаже. И, наверное, это было для меня одним из таких довольно интересных моментов в плане поиска как артиста. Перед главной героиней встает вечный вопрос: что делать? Какой путь выбрать? Брак без любви или лучше умереть, чем всю жизнь мерзнуть в холодных объятиях грубого мужа?